Добрый вечер, шановні друзья. Телеканал Миколаев продолжает свою работу. В студии работает Наталья Приходько. Это программа «Горячая линия». И сегодня до нашей студии завітав гість. Это заступник главы областной рады в и этапе работы органов внутр... прокуратуры Миколаевской области Владимир Митрофанович Колбешкин. Добрый вечер. Добрый вечер. Я рада приси... приветствовать вас в нашей студии. Спасибо, я не менее рад. Владимир Митрофанович. Вот буквально недавно у нас был такой великий праздник, как 9 мая. У вас есть такая возможность в начале нашей программы поздравить с этим праздником? Что Спасибо. бы вы хотели пожелать? Спасибо. Что пожелать? Конечно, когда-то у нас в ветеранской организации, вот участников войны особенно, было приличное количество. А сейчас их стало меньше, но тем не менее мы о них всегда помним. Мы направили им поздравительные открытки всем, звонили, разговаривали, поздравляли. И я еще раз хочу поздравить их, пожелать им крепкого здоровья, светлого человеческого счастья, Божьей благодати и вообще хорошей, долгой жизни на радость близким и в том числе и нам, молодым или чуть помоложе которые. Всего им доброго. А сколько у вас есть такие цифры? Сколько у вас сейчас в вашем совете участников именно тех боевых действий и ветеранов? Значит, на сегодняшний день их у нас семь человек всего ветеранов войны, а участников боевых действий четыре человека. Это, конечно, очень мало. Очень мало. А практически почти большинство из них были в те далекие времена, когда, например, я появился в прокуратуре, то их было большинство. Хорошо. Но время есть время. Это понятно. Э -э, немножко о мероприятиях. Какие проводились мероприятия? Ну, прежде всего, значит, мы направили всем поздравительные открытки. Хотели организовать встречу, но у нас не получилось, потому что по состоянию здоровья большинство Тяжело, вот, наверное, да, участников, ветеранам. участников боевых действий отказались, что не могут. Некоторые в отъезде были, которые могли бы посетить, но а без них праздновать 9 марта, я вам скажу честно, нам показалось не совсем тактично. И мы отказались от этого, сделали поздравительные моменты для всех работающих работников. Я знаю, что с некоторыми ветеранами не вы даже созванивались, поздравляли. Естественно, в да, поздравляли. А как, как они реагировали, когда вот вы звонили, да, поздравляли? Какова их реакция была? Ну, все, конечно, довольны, тем более, ну, мы же вместе с ними работали. Я звоню, они сразу, о, Владимир Митрофанович, у каждого всплывает же память о каких-то совместных выездов на места преступления или каких-то других, иных встреч. Жизнь наша не одинаковая, есть какие-то моменты, которые запоминаются, и которые люди всегда помнят и даже с удовольствием вспоминают. Так и вы, мы вот звонили, звонил Плескунов, например, тоже мы с ним, даже трудно сказать, сколько лет вместе проработали, он сейчас в госпитале болеет немножко, но мы с ним разговаривали, вспоминали, вспоминали совместную работу и так далее. То есть таким приятно, что про них не забыли? Конечно, конечно. Да нет, мы не забываем. Но в это самое этом, главное. Этом плане, не в этом плане у нас, как сказать, события, отношения развиваются нормально. Так, Хорошо, Владимир Дмитрович, ну давайте про вашу организацию, про совет ветеранов буквально несколько слов. Какова задача, каковы цели, для чего вообще создана такая организация? Главная совет. задача Совета это э, задача та, чтобы ни один ветеран войны и ветеран органов прокуратуры не остался без внимания, не остался незамеченным. В, это, в этой связи, ну что характерно, ну на каждый день рождения каждому мы звоним, организовываем какие-то подарочки, чтобы, ну, как-то человек понял, что у него чисто день Чисто символически, рождения... но нет, все Нет, приятно. не чисто чем символически, стараемся uh -huh. сделать нормальный, хороший uh -huh. подарок, так, чтобы человек имел возможность отметить свой день рождения и в кругу семьи, и в кругу друзей. Обязательный момент. Обязательная телеграмма поздравительная за подписи прокурор области, председателя совета. Иногда мы пишем открыточки самостоятельно прокурор области за своей подписью, председатель совета за своей подписью. Но, как правило, это идет за двумя подписями. Вот. И обязательно стараемся дозвониться, позвонить. Вот в Лискунов госпитале нашли, позвонили. Стараемся связаться с человеком, переговорить выразить ему благодарность за то, что он работал, пожелать, пожелать ему здоровья и так далее. Вот такое даже телефонное общение я считаю, что это лучше, чем открытка. И спрашиваем, получил открытку, не получил открытку. И оно, этот разговор, получается, я считаю абсолютно не лишним, а полезным. И даже нужным. Хорошо, Владимир Лемтрованович. Ну давайте вы немножко о себе расскажите. Я знаю, что вы в органах прокуратуры о, о проработали больше 40 лет, это правда? О себе рассказывать трудно, но постараемся. Родился я вообще-то в городе Воронеже. Там начал свою жизнь, так сказать, первая школа, параллельная музыкальная школа. Закончил семь классов, техникум железнодорожный. Закончил техникум, тогда направлялись на работу. И меня с Воронежа направили на работу в город Запорожье, где дали мне должность бригадир бригады по ремонту автома, автотормозов вагоноремонтного депо станции Запорожье-1. Центр города, станции Запорожье-1, тут же общежитие пятиэтажное и так далее. Ну тогда мы были все комсомольцы, нас приехало туда 8 человек с нашего техникума, так группа Приличные, две девушки и шесть парней. Мы так держались вместе. Это как-то облегчало нашу такую за, за жизнь, за пределами нашей области. Но страна-то тогда была одна, никаких различий мы особых не чувствовали. И в Запорожье, вот на работе, рабочие разговаривали на украинском языке, а город-то, в общем, на русском весь строился. Никаких сложностей общения с людьми не было. Поработав где-то около месяца комсомольцы вагоноремонтного депо избрали меня секретарем комсомольской организации. В мою обязанность стало входить дежурство по вечерам в райкоме, в узловом комитете комсомола, порядок должен быть, на танцплощадке дежурили, чтобы там не было никаких происшествий. Хотя моменты были такие, молодежь была такая хулиганствующая, так скажем прямо. Делились на грудки, траки происходили часто. Но многих мы приводили в, эти, в свои опорные пункты, со многими работали, мы, многие справлялись, многие потом нам помогали. Вот тот такой был период, какой-то, я вам скажу, такой горячий, наполненный вот этой жизнью. А потом, через какое-то время, уже к осени я исполнял Заместитель, не, да, заместитель второй секретарь ком, это, узлового комитета комсомол ушел в отпуск, и меня назначили исполнять его обязанности. Ну, что тут сказать, что мне больше всего в этом деле нравилось, или как сказать-то таким особенным? А вот оперативные комсомольские бригады дежурят на танцплощадках. А потом, после того, как танцплощадки закроются, собирались в узловом комитете комсомола и докладывали результаты. что там угу. подрались, что, как. И эти разборки длились до двух-трех до трех часов в ночи, споры, ты прав, ты не прав. Молодежь была горячая, напористая. Но она мне нравилась. Дальше. И потом надо это все собрать кучу, записать отчет для секретаря, а то и в райком партии надо было. Вот это сидишь, глянул часы, 4 часа. Беру знамя, расстилаю на стол, подшипку в газету под голова и остаюсь спать. Полотенцем укрылся и приходит утром, Борис, «Эй, секретарь, вставай!» И пошел на работу. Такие были времена. Ну, а как вы в Николаеве оказались? Я вот прошу я вам скажу, ну, поработать мне не, немного пришлось. Это был где-то, наверное, конец ноября, начало декабря. А в конце декабря, 30 декабря, меня забрали в армию. Mm -hmm. а, в армию, значит, я приехал, везли нас в Запорожье, а, значит, в одном месте остановились, за Киевом разгрузили несколько человек, а нас повезли дальше, привезли нас... Мыслюковщина такая, ну недалеко от города Минска. И там выгрузили нас в части. Это было 31 декабря, около 9 или 10 часов вечера. Вся весь гарнизон, все военные, торжественный вечер, ну новогодняя ночь. А нас завели в какую-то комнату. У нас было 11 человек в комнату, там кровати без матрасов, без ничего. Ну, мы там и сели на своих этих мешках или сумках, как они там назывались, и сидели, ждали Новый год. А как только Новый год отпраздновали уже где-то в час дня, начали к нам заходить офицеры. Поздравлять, харчей нам приносили. Причем, так сказать, горячительным в какой-то мере. Но все прошло благополучно. Утро встретили мы, как говорится, нормально. Народ хороший подобрался, я вам скажу. По музыканту было, древоль был, Трубач и я. И, короче говоря, когда нас уже повели в баню, а с бани сразу нас зачислили в военный духовой оркестр. Значит, стали искать, какой оркестр направить. Направили в эту же мустиковщину. Там дивизия, штатный оркестр дивизии военной духовой. И нас туда благополучно забрали. Ну, сразу не в штате мы были, просто там играли. Как могли. Музыканты все штатные профессионалы, без образования музыкального, но специалисты-то я хорошие. Так я там остался и служил. Раньше с армией демобилизовывали военно-учебные заведения до вступительных экзаменов. И я тут немножко, как говорится, ну решил, что надо поступить куда-то учиться с тем, чтобы не потерять год. Не то, что там решительно как-то время со сократить. Я даже не хотел той демобилизации. Были предложения остаться на сверхсрочные музыкальные службы в оркестре, в штатном. Это неплохое дело. Это уже профессия, и у них обеспечение было нормальное. Все на свою судьбу, как говорится, не жаловались. Ну, колебался. И мой друг с этого же оркестра, Владимир, это же... Кожухарь, Кожухарь, Владимир Кожухарь, начал, значит, часто подходил ко мне и просил оказать помощь по изучению немецкого языка. Куда ты, Володя, готовишься? Да, в юридический институт. А что это за институт? Я настолько был далек от этого вообще. Ну музыка другие вопросы решала, а это нет.